Привет, интернет! У нас на кухне дубовые стулья, или табуреты, как их еще принято называть. Само слово произошло от немецкого табурет – стул без подлокотника и спинки. Так вот, наши стулья слегка шатаются и издают очень неприятный скрип, если их двигать по полу. Например, если встаешь со стула. Звук примерно такой. Я уже пытался наклеивать войлок на ножки. Это не очень помогает, войлок быстро отклеивается и стулья начинают шататься и скрипеть снова. В конце этого видео я покажу лайфхак для ленивых, как без инструментов при помощи подручных средств избавиться от скрипа. Как вы видите, я все делаю на обычной кухне. Для подобных работ совсем не обязательно иметь верстак или мастерскую. Конструкция наших стульев несколько странная. Создается впечатление, что их слепили из того, что было. Распорки из доски прикреплены конфирматными стяжками. Мне сложно это понять, поскольку металлическая планка для крепления ножек есть в большинстве фирм, торгующих комплектующими для мебели. Обрываю остатки войлока. Зашлифовываю одну из ножек, чтобы устранить зазор, и стул стоял прочно. Остальные работы буду проводить на столе. Для удаления остатков грязи на ножках зачищаю их более мелкой наждачной бумагой. У меня зернистость 180, можно использовать зернистостью от P120 до P220. Устранять скрип буду, установив пластиковые опоры на ножки. Если будете искать в интернете, для таких опор с гвоздем используют несколько названий. Например, шляпка-гвоздь, или опора мебельная с гвоздем, или опора-подпятник для мебели. Если будете искать на иностранных сайтах, то ищите вот это. Я подобрал круглые опоры диаметром 14 мм. Размер основания ножки у наших стульев около 17 мм. Учтите, что опора не должна выступать за размер ножки. Поскольку стулья дубовые, а дуб достаточно твердая порода дерева, в ножке я предварительно просверлю отверстие. Диаметр гвоздя опоры 2 мм. Сверло использую на полмиллиметра меньше, то есть 1,5 мм диаметром. Ножка не треснет при забивании опоры, и вы сможете избежать дополнительных работ. Дальше все просто. Засверливаю отверстие. Не сверлите отверстие сразу на всю глубину. Сверло может сломаться и остаться внутри. Нужно вынимать сверло, чтобы очистить его от опилок. Можно наметить место сверления и накернить, но я этого не делал, поэтому у меня сверло немного уводит в сторону. После этого вставляете гвоздь в отверстие на ножке и забиваете легкими ударами. Старайтесь бить точно по центру и придерживать ножку рукой, иначе пластиковая шляпка может сломаться. При покупке опор купите на несколько штук больше. Если одну сломаете, будет чем заменить. Перед тестированием проверьте, все ли гайки хорошо затянуты. При необходимости нужно подтянуть. Проверяем. Стул не скрипит. А теперь обещанный лайфхак для ленивых. Носки можно подобрать под цвет вечеринки. Звук исчез почти полностью.
Если подпишетесь на канал, это будет мотивировать меня снимать новые видео. Чтобы не пропустить их, нажмите на колокольчик рядом с кнопкой подписки. И берегите уши от скрипа.